Выиграли хорошо. Сейчас приезжает серия в Днепр. Будем готовиться к следующей игре. А так хочу поблагодарить очень болельщиков, которые смогли приехать сегодня. Им отдельное уважение. Встретимся в Днепре. <сёк> ну, самое интересное, что э, план на игру я повесил точно такой же, как у нас было на первую с одним только условием, что его нужно выполнить. Сегодня мы его выполнили и совершенно другой результат. И очень приятно, что команда нашла в себе силы после крупного поражения, перебороли себя и наконец-то начали работать. И вдвойне приятно, что мы победили на выезде. Что будет дальше, это уже следующий этап. Но мне очень приятно, что ребята как бы переступили через себя. Мы очень мало игр в этом сезоне выиграли на выезде. И вот эта игра последняя, мне кажется, что стоит очень дорого. Что ребята сделали прекрасную работу, очень хорошо отнеслись и к плану на игру, и друг к друг другу. И до последней секунды не, не опускали руки, когда вроде бы, да, у нас повалилась игра, мы не могли найти себя в нападении, но нашли силы, все равно отдать какую то экстра передачу, найти более свободного игрока и забить. Ну, как бы, ну, у нас сегодня слабые очень проценты спасальца, плюс не забили штрафные, где-то это в принципе наши основные ошибки, да, и где-то не выполнили установку, где-то пошли, где не нужно было сдваивать. В общем, ну, такие мелкие ошибки, за которые нас очень наказали, но... В целом, мы не делаем трагедию еще весь игры, и будем ехать не пробиться до последнего. Еще, какие еще варианты? Днепр с победой. Очень грамотно использовали наши ошибки из погрешности, которые мы допускали. В первую очередь обращаю внимание на невыполнение плана на игру в отдельных моментах, связанных с подстраховками. Считаю 5-6-3, которые нам прилетели из-за неправильного выполнения задач разберем то, что прошло в первой игре. К сожалению, сегодня не прошло. Считаю, не хватило моральных сил. Сегодня мы не горели. Сегодня не каждый нашел свое место на площадке. Вы видели, что есть люди, которые выглядели не просто бледно, а ужасающе бледно. Ну, Володя прав, трагедии нет. Мы понимаем, насколько нам тяжело будет в Днепре в этом зале. Но отступать уже некуда. Ребятам сказал о том, что нет времени посыпать голову пеплом, расстраиваться, готовимся, смотрим видео, анализируем ошибки и готовимся к бою. Других вариантов я не вижу. Огромное спасибо хочу сказать болельщикам. Вы знаете, к концу сезона появилась какая-то химия между командой и болельщиками. Мне очень нравится, как нас поддерживают. К сожалению, не хотелось их сегодня разочаровывать, расстраивать, когда 19 секунд минус 6 раньше уже люди начали уходить. Никто не уходил и поддерживали до конца. И приятно, что после игры все равно к ребятам по-доброму понимают, насколько нам тоже обидно проигрывать дома. Еще раз хочу сказать им спасибо. Ну и будем биться, будем настраиваться на следующие игры.